Загадайте все себя, и мы посмотрим, что несет вам декабрь. Ну что, поехали. Здесь в декабре месяце мужчина захочет к вам проявиться, прояснить ситуацию, поговорить с вами. Он за вами следит, он находится на расстоянии. Захочет вас куда-то пригласить, отдохнуть. Вы захотите освободиться от каких-то дурных мыслей. Будете искать информацию в интернете. Да, вы еще так не захотите мужчину принимать, его ухаживание, не захотите открываться ему, будете бояться его впускать в свою жизнь. Но в итоге мужчина окутает вас своей любовью, признается вам в своих чувствах, но вы будете хитро с ним себя вести.